По статистике, порядка 90% людей стискивает зубы, либо бруксирует. Это приводит к трещинам, к истиранию зубов, к болевому синдрому в мышцах, к дисфункции височно-нижнечелюстного сустава, нарушениям сна и другим проявлениям, которые связаны именно со стискиванием зубов. В этом видео я расскажу, что такое бруксизм, причины возникновения бруксизма и что с этим делать, если вы узнали, что у вас этот бруксизм есть. А досмотрев это видео до конца, вы узнаете, как минимизировать последствия бруксизма в своей жизни. Давайте разберемся. Бруксизм – это болезнь или это функция? То есть в разных концепциях окклюзии по-разному смотрят на проявление стискивания зубов. В Российской Федерации вышли клинические рекомендации, в которых сообщается, что есть несколько состояний. Первое – это бруксизм, когда происходит стискивание зубов, неконтролируемое, как правило, ночное. Второе – это просто стискивание зубов. Третье – это бруксомания. Бруксомания – это когда не пищевое стискивание зубов, когда человек просто как бы жует, но на самом деле он жует без пищи. Когда мы говорим про бруксизм, мы должны понимать, что с точки зрения концепции Славичика, бруксизм – это функция. И Славичик это описывает как реакцию организма на стресс. То есть стискивание зубов это как такой, знаете, клапан реализации стресса вследствие какого-то раздражителя. Давайте посмотрим, что говорят другие исследования, другие ученые, вообще какая точка зрения есть на бруксизм с разных исследовательских точек зрения. Здесь на этом видео вы можете наблюдать, как пациентка ночью бруксирует, как она неконтролируемо стискивает зубы. При этом слышно, как у нее зубы соприкасаются, скрежещут. При этом эти движения не являются контролируемыми. Очень часто люди бруксируют во сне, и они даже не знают про это. Потому что сами они могут не ощущать вот эти вот проявления, да, и только с годами мы можем увидеть у таких пациентов на зубах какие-то изменения в виде трещин, сколов и изменений положения зубов. И одно из таких вот названий у бруксистов это пожиратели собственных зубов. Почему пожиратели? Потому что при бруксировании происходит усиленное истирание тканей зубов, усиленное сколы на зубах. И все это приводит к тому, что меняется форма зубов, не только анатомическая, но и эстетическая составляющая. Бруксистом считается тот, у кого есть фасетки стираемости на зубах, такие площадки, как правило, они проявляются на малярах и на премолярах. Микросколы эмали по режущему краю резцов, особенно если пациент бруксирует вот этим вот движением вперед-назад. Очень часто клыки стираются в результате того, что они, выполняя защитную функцию, на них ложится такая вот нагрузка. Очень часто при бруксизме проявляются пришеечные дефекты, так называемые клиновидные дефекты в сочетании с фасетками стираемости. Пациент может жаловаться на стискивание зубов днем или ночью, причем независимо злится пациент или наоборот радуется. Знаете, есть такие вот люди, которые очень любят потискать своих кошечек, они когда их стискивают, точнее, когда они их тискают, они стискивают зубы настолько сильно, что даже стирают свои зубы. Бруксистами мы еще называем некоторых пациентов, у которых появляются суперконтакты на малярах либо на премолярах вследствие того, что одни зубы сточили сильнее, а другие участки зубов или зубы сточились менее выраженно. Понятие бруксизма это не один какой-то симптом, это, как правило, комплекс вот этих вот симптомов, которых я только что описал. Как большинство стоматологов предлагают лечить бруксизм? Если есть суперконтакты, то есть точки, в которых сильнее всего соприкасаются зубы, предлагается пришлифовать суперконтакты. Дальше закрыть клиновидные дефекты композитом, пришлифовать сколы эмали, если края острые, пациент сколол и ему режет язык, либо губа цепляется. Один из методов, который часто употребляют стоматологи для рекомендаций, это рекомендация не употреблять жесткую пищу, чтобы зубы не стирались дополнительно. Рекомендация пациенту не стискивать зубы, не грызть нитки, проволоку и так далее. И последний вариант это что? Сделать тотальное протезирование зубов, чтобы он перестал бруксировать. С точки зрения науки, бруксизм – это дневная, ночная парафункциональная жевательная активность, которая заключается в скрежетании и постукивании зубами, а также в их трении и стискивании. Это с точки зрения Американской академии челюстно-лицевой боли есть вот такое вот определение. На левом слайде вы видите бруксчекеры. Это тонкие такие поливинилхлоридные пластинки толщиной 100 микрон, на которых нанесен пищевой краситель. Для того, чтобы определить, есть ли у пациента бруксизм, а он, как правило, проявляется ночью, мы делаем пациентам модели зубов, отжимаем вот такие вот пластинки, мы называем их бруксчекеры, и выдаем пациенту, чтобы он поносил одну ночь на нижней челюсти, на верхней челюсти. И в том месте, где стирается вот этот пищевой краситель красного цвета и
пластинка становится более прозрачной, ну здесь вы видите под цвет гипса более желтый, значит в этом месте происходит более усиленное стискивание зубов, движение в этом месте, и по степени выраженности вот этих вот площадок мы можем с вами наблюдать, что этот пациент бруксирует зубами, особенно бруксирует вот это вот движение вперед-назад, потому что у нее более выраженная стираемость на передних резцах. С точки зрения Американской академии медицины сна, бруксизм — это стереотипное моторное расстройство жевательной мускулатуры, характеризующее стискивание зубов во время сна. То есть похожее определение, но уже такое, знаете, как более мягкое, что ли, по сравнению с предыдущим. С точки зрения профессора Славичика, бруксизм — это выпускной клапан стресса, способствующий психологической разрядке. И если мы посмотрим его концепцию кибернетической системы жевательного органа, мы видим, что вот в разделе функции управления стрессом это как раз есть бруксизм. То есть если вы реализуете менеджмент стресса, то это одна из функций. Поэтому, говоря проще, с точки зрения концепции Славичика, мы бруксиста не заявляем, что он больной человек, а заявляем о том, что это одна из функций человеческого организма, одна из функций жевательного органа. Вопрос только, насколько эта функция может приносить ему вред или, наоборот, помогать реализовать стресс. Потому что если мы заблокируем бруксизм у взрослого пациента, не дадим ему реализовывать этот стресс может уйти в какой-то другой орган. Ну, например, он может получить осложнение с точки зрения головного мозга, либо сердца, и получить инфаркт, либо инсульт. Поэтому, если с точки зрения общего состояния организма рассматривать, лучше, если он бруксирует зубами и скалывает свои зубы, потому что к зубам легче доступ, их легче, грубо говоря, вылечить или заменить, чем, допустим, лечить инфаркт миокарда, либо инсульт. Учитывая современные реалии, мы можем говорить о том, что количество пожирателей зубов, бруксистов, будет только расти. Почему? Потому что стресс информационно увеличивается, цифровой увеличивается, очень много вот такого вот цифрового шума. И очень часто не все люди могут адаптироваться и вот приходить к тому, что нужно как-то стресс реализовывать. Есть различные классификации бруксистов. Вот одна из классификаций основана на этиопатогенезе, признает значение окклюзии. С точки зрения этой классификации заявляется, что 55% пациентов имеют бруксизм из-за того, что первичным фактором является окклюзия. Хронический стресс в этой классификации это всего лишь 34% пациентов, психические заболевания 7%, но первичный фактор артикуляции это специфические заболевания, такие как полиартрит, полиартрозы, это всего лишь 4%. Но с другой стороны, мы можем говорить о том, что вот эти вот люди, у которых первичный фактор окклюзии, он, конечно, не работает сам по себе. Скорее всего, вот эта вот группа первая связана со второй группой, у которой присутствует хронический стресс. И, естественно, когда мы говорим про психические заболевания, но, опять же, при существующей системе психиатрической помощи мы не всегда можем сказать, есть ли у пациента психиатрическое заболевание или психическое заболевание. Очень часто это очень пограничные такие состояния, которые мы дифференцировать, конечно, не можем. С другой стороны, было исследование, которое говорило о том, что коррекция окклюзии, которая якобы влияет на развитие бруксизма, на самом деле не приводит к устранению парафункциональной активности. То есть, если у пациента появился суперконтакт и он начал бруксировать, если мы уберем этот суперконтакт, не факт, что у него бруксизм этот пройдет. Это говорит, скорее всего, в пользу о том, что не только одна окклюзия, а все-таки психологический стресс или психологическая реакция на какие-то события влияет на развитие бруксизма. Хотя еще Гиппократ говорил, что истираемость зубов указывает на смятение души. И тут вопрос уже даже не об окклюзии, а именно о смятении души. С точки зрения вот этих вот авторов, причины бруксизма точно не установлены, однако они заявляют, что это полиэтиологическая природа, и это значит о том, что много факторов влияют на развитие бруксизма. Вопрос, что делать вот с этим полиэтиологическим влиянием нам, стоматологам, потому что мы же тоже не можем влиять на все факторы, которые происходят у пациента в жизни. Мы можем влиять на то, как он, допустим, лечит зубы, и то не всегда. Иногда даже мы не можем повлиять на то, как он чистит зубы. Мы только можем мотивировать его либо на лечение зубов, либо на чистку зубов, либо на устранение каких-то вообще последствий. Международная организация расстройств сна говорит о том, что 85-90% населения в какой-то степени скрипят зубами в какой-то момент в течение своей жизни. Но только у 5% разовьется вот это вот клиническое состояние, которое проявляется более выраженно, и пациенты с этим клиническим состоянием обращаются уже непосредственно к врачам-стоматологам. В настоящее время считается, что ведущую роль в развитии бруксизма играют психосоциальные, психопатологические факторы,
а не окклюзии или анатомические аномалии, которые также называют периферическими факторами. Давайте отметим, какие признаки и симптомы проявляются у бруксистов. Как правило, это чрезмерный износ зубов, при котором мы видим сколы на зубах, фасетки стираемости. Мы можем видеть переломы зубов, когда пациент даже свои зубы могут сломать совершенно неожиданно при стискивании зубов. Это не обязательно во время приема пищи. Бывает очень часто, что у них неудачные заканчиваются реставрации зубов, то есть поставили пломбу, а пломба выскочила достаточно быстро. Или коронку зафиксировали, а коронка либо сломалась, либо расцементировалась, либо вообще лопнула. Вот. И есть пациенты, у которых повышается чувствительность зубов за счет стираемости эмали, проявляется дентин, он визуализируется, туда попадает пища, и под нагрузкой начинаются вот эти вот проблемы, вызванные чувствительностью. Также мы можем наблюдать воспалительные процессы вокруг связки зуба, так называемый локальный пародонтит, реже генерализованный, но тоже может присоединяться. Может быть боль при накусывании на определенные зубы, скрежет или постукивание зубов во время сна. Но постукивание, скрежет могут слышать только те, кто рядом находится с этим человеком. Но бывает так, что пациент встает и у него, болят мышцы, или он видит, что у него на языке появляются отпечатки зубов после вот такой вот, условно говоря, ночи, связанной с бруксизмом. Некоторые пациенты кусают щеки, и мы видим накусочные такие площадки или даже микрокровоподтеки, микротравмы именно от того, что пациент может стискивать зубы и прикусывать себе щеку либо язык. У некоторых пациентов есть ощущение жжения на языке, как мы говорили уже, отпечатки зубов на языке, гипертрофия жевательных мышц, то есть когда мышцы постоянно напрягаются, и ночью происходит жевание, происходит гипертрофия, то есть увеличение размеров мышц. И бывает так, что эта гипертрофия несимметрична. Иногда приходят пациенты, у которых, допустим, одна жевательная мышца больше, чем другая. Бывают пациенты приходят, которые уже применяли какое-либо лечение, но у них происходит вот эта вот реализация стресса уже не за счет жевательных мышц, а за счет, допустим, переднего пучка височной мышцы, и у них начинает гипертрофироваться передний пучок височной мышцы. И у этих пациентов еще наблюдается боль либо усталость жевательных мышц. То есть они не могут долго есть растительную пищу или какую-то такую вязкую пищу. То есть у них мышцы достаточно быстро устают. У некоторых пациентов проявляется так называемый тризм, то есть это ограничение открывания рта. То есть мышцы настолько напряжены, особенно если это связано с снижением высоты прикуса, то есть мышечные волокна уменьшаются в своих размерах, да, и наступает вот такой болезненный тризм, что пациент даже рот открыть не может, потому что ему больно открывать рот. Может присоединиться боль в височно-нижнечелюстном суставе. Почему? Потому что мышцы работают неадекватно. Могут боли радиировать, опять же, с нижней челюсти в висок, или наоборот, появляются щелчки в височно-нижнечелюстном суставе. И если происходит стирание сильных зубов плюс вот этот вот мышечный спазм, челюсть может сместиться назад и может появиться даже головные боли, которые могут радиировать в затылок, в висок и даже в лобные доли. И большинство людей, страдающих бруксизмом, не осознают проблему либо потому, что отсутствуют симптомы, либо они к бруксизму шли достаточно медленно, и они привыкли, что это нормальное состояние, что, допустим, каждое утро болит голова, или нормальное состояние, что зубы стираются, что у всех людей стираются зубы. Только когда они видят резкие сильные сколы или стоматолог вдруг обратит внимание, что с зубами что-то не так, тогда они обращают на это внимание более пристальное и уже непосредственно обращаются за помощью, как правило, к дерматологам. То есть это врачам-стоматологам, которые занимаются лечением сустава, окклюзии и снятием боли в мышцах. Мы когда курсы проводим по функциональной диагностике, у нас все врачи становятся одновременно пациентами. И мы на них проводим малофункциональный анализ, мы им делаем модели зубов, или они с собой приносят, и мы им делаем бруксчекеры, даем домашнее задание поносить бруксчекеры. И вот если группа 12-14 человек, то из этой группы у нас фактически порядка 80% оказываются бруксисты. Они сами удивляются, и врачи сами, даже не подозревая о себе, о том, что они бруксируют, глядя на вот эти бруксчекеры, которые они поносили, понимают, что у них есть с этим проблемы. И когда речь идет о помощи даже самим врачам, то речь идет о чем? Речь идет о том, как защитить зубы, то есть можно, условно говоря, сделать защитные капы, ничего не менять в жизни, либо проанализировать ситуацию с зубами, проанализировать ситуацию с образом жизни, и тогда уже сделать какой-то комплексный подход для того, чтобы понять, а в чем проблема. То есть в любом случае, если есть признаки и симптомы бруксизма, нужна диагностика, чтобы понять,
в чем проявляется бруксизм, как это влияет на состояние человека, адаптирован пациент к этой ситуации или не адаптирован, то есть насколько у него выражен вот этот вот адаптационный синдром. Есть дезадаптация или все-таки пока еще она не так проявляется, но в будущем, возможно, такое проявление произойдет. На курсе по функциональной диагностике мы разбираем подробно все этапы диагностики, в том числе и диагностику бруксизма, поэтому приходите на наш авторский курс по функциональной диагностике, и мы расскажем, как это быстро, качественно и эффективно сделать с вашими пациентами. Ссылка будет в описании под видео. Как системно определить признаки и симптомы? Здесь есть перечень, и вы видите, что на первом месте идет скрежетание зубами, признаки стираемости зубов, трещины, переломы коронковой части зуба либо корня зуба, переломы реставрации, либо их выпадение, повышенная чувствительность зубов, напряжение или усталость жевательной мускулатуры, особенно по утрам с болевым синдромом, да, или без нее. То есть вот это вот позволяет понять, есть ли гипертрофия мышц, поднимающих нижнюю челюсть, как правило, это жевательные мышцы и передний пучок височной мышцы, головные боли, хронические боли в челюстно-лицевой области, прикусывание щек, губ и языка. Вот эта вот привычка кусать ногти и другие парафункциональные привычки тоже бывает таким вот проявлением именно бруксизма или бруксомании у некоторых пациентов. Как правило, в анамнезе жизни это профессиональное напряжение, психологический стресс, регулярное использование стимулирующих средств, алкоголь, кофе, наркотики, некоторые лекарственные препараты, например, нейролептики, и либо какие-то события в жизни, которые могли обострить ситуацию с бруксизмом. Это может быть работа, увольнение или, наоборот, прием на работу какую-то, либо какие-то семейные проблемы. Ну, в общем, всего не назовешь, но очень часто это влияет на вот именно психоэмоциональное состояние пациента. Что мы делаем для определения бруксизма? То есть есть клиническое обследование. Мы должны понять качественное и количественное открывание рта, как происходит у пациента. Можно просто измерить с помощью линейки, либо сделать функциональную диагностику с использованием электронной кандилографии. Зависит от того, насколько происходит проявление бруксизма у пациента. Мы можем сделать аускультацию шумов ВНЧС при смещении головок нижней челюсти. Мы можем сделать МРТ, либо компьютерную томографию височно-нижнечелюстного сустава, ну и, соответственно, зубов тоже. Ну и пропальпировать, естественно, триггерные точки. Обычно это мышцы жевательные, да, и непосредственно сам сустав, для того, чтобы понять, где происходит болевой синдром. Дальнейшее исследование мы смотрим, есть ли снижение высоты прикуса, что с морфологией зубов, в каком состоянии анатомия зубов и в каком состоянии находятся динамические окклюзионные соотношения, статические. То есть делается функциональная диагностика, клинический функциональный анализ и инструментальный анализ моделей в артикуляторе. Также мы расспрашиваем, как ведет себя пациент, как он реагирует на стресс в различных ситуациях и смотрим, как вообще соотносится стираемость зубов с возрастом пациента. Потому что бывает, пациент приходит, ему 30 лет, а зубы у него как уже у 50-летнего и наоборот. Да? То есть есть люди, которые 60 лет, а зубы у них в очень хорошем состоянии, не стерты, нету фасеток стираемости и хорошо, собственно говоря, сохранились. Оцениваем гипертрофию мышц, поднимающих нижнюю челюсть. Смотрим наличие экзостозов, то есть это такие костные выросты, которые могут быть на внутренней поверхности нижней челюсти. Экзостозы, как правило, говорят о том, что там есть повышенная нагрузка мышц, выстилающих дно полости рта, которые тоже участвуют в бруксизме. Ну и, значит, рентгенологические признаки костной перестройки, значит, в области прикрепления мышц. Дальше мы используем окклюзограммы, либо цифровую, либо восковую. Ну и, как я говорил, уже бруксчекеры и инструментальный анализ модели зубов в артикуляторе. Во время клинической диагностики бруксизма и во время инструментального анализа и во время трактования ночных бруксчекеров, окклюзограммы врачи-стоматологи задают много вопросов. Если у вас возникают такие вопросы, вы можете их смело задавать в нашем телеграм-канале, на моей странице ВКонтакте. Я с удовольствием отвечу на эти вопросы. Все ссылки будут в описании. Когда мы говорим про клиническую диагностику, вот эти все методы, их нужно рассматривать не каждый в отдельности, их нужно рассматривать все вместе. Вот на левом слайде вы видите окклюзограмма с помощью воска. На среднем слайде это анализ модели в артикуляторе, а справа это бруксчекеры как раз у пациента, который выражен бруксизм. Диагноз бруксизм устанавливает по результатам осмотра, клинического обследования, инструментального анализа моделей зубов. Как планировать лечение? Одно из непременных условий вообще планирования лечения у таких пациентов – это доведение до информации пациента, чтобы он осознал,
что он является бруксизмом. Потому что какую бы супер хорошую работу с точки зрения ортопедии, либо ортодонтии, либо терапии вы не делали, если пациент бруксист, всегда возникают риски того, что произойдет либо перелом коронки, либо расцементировка коронки, либо пломба выпадет, либо сколется винир, либо происходит, допустим, перемещение зубов, если проходит ортодонтическое лечение, а вот это перемещение стало неконтролируемым, не то, что планировал врач-ортодонт. То есть нужно до пациента донести, что у него есть бруксизм. Он должен понимать, что это фактор, который, влияет на все последующее лечение, и если возникнет какая-то проблема, чтобы у него не было желания переложить всю вину на вас, как на лечащего врача, а чтобы он тоже разделял понимание того, что это он такой, это он бруксирует, и он понимает, что у него эта проблема существует. Какие у нас есть варианты лечения? То есть в самом начале вот этого видео я вам рассказывал, что обычно стоматологи предлагают, такие из общей практики. Я вам расскажу, что мы делаем. То есть, во-первых, мы говорим, что можно скорректировать поведение с учетом психосоциальных особенностей конкретного случая. Дальше, возможно, фармакологическая терапия, то есть есть препараты, которые расслабляют мышцы, и есть такой препарат Мидокалом, либо Сердолут, которые позволяют снизить вот эту мышечную активность, это миорелаксант центрального типа действия, то можно снизить вот эту вот нагрузку именно на мышцы с точки зрения фармакологического лечения. Следующее – это стоматологическое лечение. Как правило, оно делится на две категории. Это вот абративное и малоинвазивное, когда мы делаем минимальные мероприятия. Следующий вариант – это когда уже мы делаем необратимое изменения, то есть фактически мы берем, оптимизируем окклюзию с точки зрения высоты прикуса, положения нижней челюсти. То есть фактически здесь речь идет о тотальном протезировании. Поэтому, конечно, когда мы говорим про тотальное протезирование, мы тоже должны понимать, что у пациента и в этом случае могут возникнуть проблемы, но если он предупрежден, и мы провели коррекцию поведения, во всяком случае порекомендовали, может быть, провели фармакологическую терапию и подготовили к будущим проблемам пациента, то ему это у него пройдет это гораздо мягче. Цель восстановления окклюзионных соотношений заключается в первую очередь в нормализации так называемой проприоцептивной чувствительности со стороны периодонта и защиты височно-нижнечелюстного сустава. Почему? Потому что когда мы поднимаем прикус, меняя положение, мы улучшаем состояние мышц, мы защищаем сустав, но опять же, если мы сустав выдвинули в оптимальное положение с точки зрения его расположения мышц, щелка, дисков и состояния мышц. И вот это вот положение создает у пациента ощущение физического, психологического комфорта. И очень часто мы, прежде чем протезировать, конечно же, применяем диагностические сплинты либо капы для того, чтобы понять, как будет ощущать себя пациент, станет ли ему лучше, сможет ли он защитить свои мышцы, свой сустав, чтобы в дальнейшем не ухудшить свое состояние. Какие риски бывают у бруксистов? Бруксизм вообще резко осложняет протезирование зубов, значительно ухудшает прогноз даже, у кажется, таких безупречных реставраций. И пациент с бруксизмом при повреждении реставрации, если вы его не предупредили, и он не понимает, что он бруксист, он может в результате оказания вами помощи и в результате чрезмерной окклюзионной нагрузки может поднять вопрос о материальной ответственности стоматолога. То есть он может сказать, что вы мне сделали плохо, поэтому вот у меня все сломалось, это не я такой, это вы так зубы сделали. Поэтому здесь, конечно, нужно очень аккуратненько подвести пациента к тому, что это он бруксист, и он должен понимать, какие бывают риски. Когда он это понимает, вам легче с ним потом идти и решать какие-то проблемы.